В этом выпуске: отменят ли в Беларуси пенсии, стипендии и другие социальные выплаты, где взять деньги и, конечно же, мощные удары под дых всей системе. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить наши новые проекты. Дыра размером в $150 миллионов в бюджете Фонда социальной защиты Беларуси ставит под угрозу своевременность социальных выплат. Попросту говоря, в ближайшее время наиболее уязвимые слои белорусского общества – пенсионеры, студенты и люди с инвалидностью в очередной раз ощутят на себе чудеса нашей социальной модели, которой так горячо дорожит ее архитектор и прораб Александр Лукашенко. Этим-то и объясняется маниакальное нежелание проводить какие-либо реформы. Напомним, с 1 января этого года вступила в силу так называемая пенсионная реформа. Все новаторство этого шага заключалось в поэтапном изменении возраста выхода на пенсию – 58 лет для женщин и 63 для мужчин. Несмотря на значительное повышение пенсионного возраста и короткую продолжительность жизни белорусов, дефицит Фонда социальной защиты продолжает расти, что впоследствии может привести финансовую систему Беларуси к плачевному состоянию. Возможно, поэтому трясущаяся рука белорусского правительства, выставленная в поисках финансовой поддержки за рубежом, вытягивается все длиннее. Латая дыру в своем бюджете, чиновники зачастую лезут в карманы белорусов. Трагедия разгорелась на проходной гомельской текстильной фабрике «Коминтерн». Доведенная до отчаяния гомельчанка совершила акт самоподжога. Охваченная пламенем женщина кричала о том, что у нее украли 18 лет стажа. К счастью, сотрудникам предприятия удалось самостоятельно сбить с женщины пламя и потушить огонь. По мере увеличения дефицита бюджета Фонда соцзащиты бюрократы в надежде изыскать дополнительные средства кромсают рабочие стажи белорусов. По распространенному мнению, Александру Григорьевичу все-таки стоило бы серьезнее задуматься о пенсионном обеспечении престарелых белорусов. Ведь в августе сам президент получит право на заслуженный отдых. Но воспользуется ли он им? Очередным свидетельством пагубного состояния белорусской экономики является продолжительный спад цен на недвижимость. Минские квартиры дешевеют уже на протяжении последних 3 месяцев. Покупательская способность белорусов резко падает, а вместе с ней и цены на недвижимость. Даже хозяйство главного агронома страны Лукашенко сократилось в 2 раза. Кризис заставляет белорусов доставать свои валютные сбережения из-под матрасов и нести их в обменники. В мае был побит рекорд, население избавилось от $268 миллионов. Но надолго ли хватит наших запасов и терпения? Тем временем средняя зарплата белорусов в апреле составила якобы 777 рублей, или же порядка $380 в эквиваленте. Эти данные вызывают большие сомнения, но даже доверяя им, наблюдается разительный контраст с соседями. Так, средняя зарплата в Польше превышает белорусскую в 5 раз, и это с их низкими ценами на товары народного потребления. Литовцы же могут похвастаться средней зарплатой в $850. Вот оно, настоящее лицо недоразвитого капитализма. В Бресте возбуждено уголовное дело по статье «Оскорбление президента», пишет сайт Тутбай. В так называемом преступлении подозревают супружескую пару гражданских активистов Андрея и Полину Шаренда. Уголовное дело касается баннера, который появился 16 февраля на одной из улиц Бреста. На черном фоне белыми буквами размещалось 2 предложения, в которых упоминалась фамилия главы государства. По заключению экспертизы, полотно содержит оскорбление в адрес президента Беларуси. Супругам грозит до 2 лет лишения свободы. Как вы думаете, какие слова были написаны на баннере? Министерство здравоохранения Беларуси и Всемирная организация здравоохранения представили публике во вторник результаты исследования СТЭПС – факторов развития неинфекционных заболеваний у белорусов. Убожество нашего быта привело к тому, что каждый 4-й белорус постоянно напивается и страдает от ожирения. Ну зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром? Кроме того, мы едим в 2 раза больше обычного соли, а лишний вес есть у 6 из 10 человек. В свою очередь, повышенное артериальное давление имеет каждый 2-й житель страны. Эти данные идут в жесточайший разрез со словами президента о спорте как о главной идеологии государства. Я уже говорил, это главная идеология любой страны. Белорусы имеют свое собственное представление об идеологии, и выражается оно в житейском принципе «чарки и шкварки». Неудивительно, что, пытаясь выжить в условиях тотального государственного маразма, миллион белорусов нуждается в помощи психотерапевта, а около полумиллиона наших граждан уже попало на учет в соответствующие диспансеры. А вы состоите?
Пишите в комментариях. Накануне своей отставки министр природных ресурсов и охраны окружающей среды Андрей Ковтуха похвастался значительными успехами белорусского экспорта. Выяснилось, что за последний год наша страна продала порядка 272 тонн улиток, заработав таким образом 816 тысяч долларов. К слову, больше всего наши улитки пришлись по вкусу венграм. Туда ушла почти половина проданного. Кроме отечественного моллюска, госказну пополняет также сумма, вырученная с продажи такого неординарного товара, как человеческие волосы. Больше всего в них нуждается Китай. Он платит 30 тысяч долларов за 74 килограмма растительности. Не менее доходными статьями белорусского бюджета оказался экспорт пчел, морских водорослей, ягод и грибов, а также реэкспорт кокосов, бразильских орехов и кешью. Это удар под дых всей системе. Всей системе. Всей системе. Белорусская милиция остается верна своим прежним принципам. В 2 часа ночи громко ругался матом. Впрочем, ничего нового. Граффитиста Олега Ларичева и его подругу Анну Новика штрафовали за мелкое хулиганство. «Ты министра нашего обидел», признавались ОМОНовцы, задерживающие художника. Напомним, куратор проекта «Сигнал» Олег Ларичев известен тем, что первым сообщает о социальных граффити, которые появляются на стенах Минска. На них изображены одиозные персоны Беларуси и их мудрые цитаты. «Покажите документы. Да, в 12 ночи. Да, в вашем доме». Кто-нибудь выжил? Подождите, нет. Живете или не живете? Несмотря на то, что лето в самом разгаре, белорусские милиционеры, более известные в интернете как шунявки, проявляют небывалую активность, характерную для периода острого весеннего обострения. 4 июня в сети появилось видео ночного дозора замначальника Ветковского РОВД. Милиционер объяснил свою любопытность тем, что двери в доме были открыты, поэтому они с коллегой решили зайти и проверить документы. В результате словесного конфликта с хозяином дома стражи правопорядка в итоге были вынуждены покинуть частную собственность. Через некоторое время пресс-служба милиции объяснила причины столь позднего визита. Оказалось, что заместитель главы Ветковского РОВД якобы искал в доме Помазова преступника, промышляющего кражами на дачах в этом районе. Александр Кошман уже попадал в скандалы 6 лет назад, когда в Гомеле преследовал общественных активистов и препятствовал работе аккредитованных журналистов. Кажется, что в борьбе с политическими противниками режима милиционеры подзабыли, как вести рутинную оперативно-розыскную деятельность. Следующий удар под дых произошел прямо в отделении Витебской милиции. Надежда Куканос, ставшая свидетелем беспредела представителей властей, не побоялась записать происходящее на видео, а происходило избиение силовиками нескольких витеблян. Возмущенная гражданка решила написать заявление на действия сотрудников. Жаловаться на беспредел милиции самой милиции, не каламбур ли? Но смешного мало. Женщина жестоко поплатилась за свое упорство. Желая узнать ход рассмотрения дела, Куканос отправилась в милицейский участок. Оказалось, что ее заявление исчезло. Женщина активно добивалась исполнения закона, чем и вызвала патологическую реакцию людей в форме. По словам Надежды, во время того, как Шуневич получал почетную грамоту за усердную охрану прав человека, его подчиненные избивали ее головой о бетонную стену до тех пор, пока ее не стошнило. Витебские милиционеры по достоинству отметили заслуги своего шефа. Неопознанный жест. В Бресте сотрудника ГАИ привлекли к дисциплинарной ответственности за невыразительные жесты при регулировании дорожного движения. Как вы считаете, что может означать такая команда инспектора? Пишите в комментариях. Блогер Антон Матолько сообщил в своем твиттер-аккаунте о новом инциденте с участием пьяного милиционера. По его информации, управляя мотоциклом в состоянии алкогольного опьянения, сотрудник одного из минских РОВД совершил ДТП с летальным исходом. Это удар, как говорится, под дых всей системе. Не подтвердить, не опровергнуть данную информацию милиция не посчитала нужным. А считаете ли вы участившиеся случаи злоупотребления алкоголем сотрудниками МВД проявлением в них чего-то человеческого? Возможно, горячительные напитки помогают им в борьбе с угрызениями совести? Пишите в комментариях. Грязные разборки. На ЭЗС под Драгичином сотрудник милиции выбил окно в автомобиле, чтобы вытащить водителя. Случившееся попало на видео. По словам сотрудников, водитель указанной машины совершил опасный маневр, едва не наехав на пешехода. Его пытались задержать сотрудники милиции совместно с департаментом охраны. Водителю подавали сигналы об остановке, которые он игнорировал, пытаясь скрыться. За рулем Volkswagen находился 21-летний белорус. Он был трезв и запрещенных веществ в салоне не имел. Что интересно, версии милиции и департамента охраны существенно разнятся. Последние заявляют, что у водителя не было права управления транспортными средствами. Милиция утверждает обратное. По версии департамента охраны, водитель все же не наехал на пешехода, а милиция распространяет версию без «все же». Водитель объяснил, что он не слышал сигналов об остановке из-за громкой музыки в салоне автомобиля, а не остановился, потому что проблесковые маячки на служебном транспорте были только синего цвета. 0993 принять право остановиться.
Дожмем. Я вас сейчас обгоню. По факту произошедшего сейчас проводится проверка. Белорусы – гостеприимный и добродушный народ, а белорусские власти еще к тому же и щедрые. На прошлой неделе мы рассказывали вам о том, что президент своими указами передал в аренду государству Катар 25 квадратных километров лесов сроком на 99 лет. Оказывается, что не только Катар получил белорусские территории. Арабским Эмиратам выделили еще больше участок – 32 квадратных километра охотничьих угодий. Как видим, дружба с арабами занимает важное место в жизни Лукашенко и не менее значительное на карте Беларуси. Так же, как и Катар, новые владельцы оградили свои территории забором по всему периметру. Там же для Эмиратов выращиваются благородные олени, на которых потом охотятся арабские шейхи. Так же, как и возле катарской территории, жители местных деревень вынуждены чуть ли не каждый день вздрагивать от звуков выстрелов, доносящихся из-за ограждения. Хочу сказать белорусскому государству быть вечно. Мы никому, никогда не отдадим ни пяди своей земли, не претендуя на земли других. Вот так и получается. Нетра страны, принадлежащие народу Белоруссии, разбазариваются налево и направо волей одного человека. Подобное заигрывание с арабскими государствами можно объяснить желанием Лукашенко провести лучшие годы своей жизни на берегу Персидского залива. Ведь уже сейчас понятно, после отставки его может ждать судебное преследование. Нет никаких сомнений в том, что список обвинений, выставленных от имени белорусского народа, будет лишь увеличиваться в размерах. Белпочта активно выступает за возвращение прежних лимитов беспошлинного ввоза. Напомним, ограничения на посылки и ввоз товаров из-за рубежа были введены 14 апреля прошлого года. Максимально допустимая стоимость беспошлинной посылки составила 22 евро. Причиной ужесточения лимитов явилось значительное увеличение объемов поступления импортной продукции на внутренний рынок страны без уплаты таможенных платежей. Однако ужесточение правил пересылки не оправдали амбициозных надежд чиновников. За прошлый год белорусы получили 12,7 миллиона международных почтовых отправлений, и лишь 1% из них, согласно данным Государственного таможенного комитета, превысил лимит в 22 евро. На протяжении 2016 года за превышение допустимой стоимости товара белорусами было оплачено пошлин на общую сумму более $1 миллиона. Насколько за один год упали прибыли Белпочты, не уточняется. С нарастанием антизападных настроений в российском обществе резко увеличился поток русских туристов, хлынувших в нашу страну. К сожалению, хамское поведение и низкая культура быта гостей с Востока зачастую приводит к конфликтам с местными жителями. Ночью 4 июня в Солигорске был осуществлен поджог припаркованного на зеленой зоне автомобиля с российскими регистрационными знаками. Теперь транспортное средство восстановлению не подлежит, а хозяине сгоревшего авто известно, что он безработный. Правильно ли поступили в Солигорске? Часто ли вы встречались с хамством русских туристов? Пишите в комментариях. Лик первого президента страны сочли, цитата, «не представляющим художественной ценности». Картину с Александром Лукашенко и его сыном Николаем запретили показывать в столичном дворце искусства. Основанием стало несовершенство в передаче психологического состояния действующего главы государства, элементы плагиата, а также отсутствие официального подтверждения разрешения на художественное отражение образа. Какое несовершенство видите в картине вы? Пишите в комментариях. Новости одной строкой. Опрос показал, уже менее половины россиян назвали Беларусь самым близким другом. Симпатии соседей устремляются все больше в сторону Китая. Безработный мужчина из Витебска обещал взорвать здание милиции, если ему не вернут деньги. Какие деньги, мужчина не уточнил, однако известно, что во время звонка он был трезв. Вспоминаются вечные слова Михаила Жванецкого: «Как не воруй государство, все равно своего не вернешь». В Лиозно сосед изнасиловал 8-летнюю девочку при спящих родителях. Двери в дом были открыты. Беларусь заняла второе место после Казахстана по сложности системы налогообложения среди стран СНГ. Беларусь резко снизила экспортную пошлину на калийные удобрения. Албания на время туристического сезона отменила визы для белорусов. Пока сосед по коммуналке был в тюрьме, минчанин украл из его комнаты 120 коллекционных машинок. Минобороны хотела освежить свой сайт за $21 тысячу. Житель Лиды украл и вывез на дачу соседский холодильник с продуктами. Еда была съедена незамедлительно, а холодильник использован по назначению. Чего боится Беларусь? Минск не разрешил группе государств по борьбе с коррупцией публиковать отчет о борьбе с коррупцией в нашей стране. Бывший участник Дома-2 стал тренером белорусского хоккейного клуба. На Минскім вокзале открылся инфотур-киоск, супрацоўнікі якога не валодаюць замежными мовами. Менеджер одного из фастфудов Минска оштрафован за ответ клиенту на русском языке. Владельцы карт Visa смогут расплачиваться смартфоном в магазинах, аптеках и общепите. А перед тем, как попрощаться, предлагаю добавить немного позитива. Посмотрите, как вежливый водитель из Гродно говорит спасибо багажникам своего авто.
На этом сегодня все. До встречи через неделю. Подписывайтесь, оценивайте, комментируйте. Хороших вам новостей.